державной вот туда сигнализации не было всех команды сотрудников. идти. Кто сказал? Я ваш руководитель. Встали сюда. Елена Владимировна не считает так. Поднимите руки, кто последний стоит. Кто последний стоит? Вот вы идете последними. И всех впереди себя подгоняете. Вы идете за мной. И вперед меня никто не бежит. Спокойно.